Она сбежала из больницы рано утром, когда у врачей была пересменка, и за ее палатой никто особо не следил. Коридор, лестница, стеклянные двери и солнечное утро, встретившее прохладой и чистым воздухом. Легкие широко, с жадностью вдыхали кислород. Сердце билось, боясь преследования. Улица, другая, автобус номер 5, и вот она стоит около собственного дома, но боится войти. Ей 45, у нее семья, почти взрослый сын, 10-летняя красавица-дочь, любящий муж, собака и 2 кошки. Ждут ли они ее возвращения? Не проверив, не узнаешь. Женщина несмело шагает к дому, тихонько стучится в двери, и на пороге появляется маленькая рыжеволосая девочка, которая распахивает свои объятия и кричит «Мама!». Муж и сын тоже с радостью встречают ее. Она любима и счастлива. Долгожданную гостью целуют, обнимают, угощают ужином. Пес весь вечер ласкается и ни на шаг не отходит от нее. Смеркается. Солнце медленно опускается за горизонт, унося с собой тревогу и волнение. Счастливая семья наконец-то в сборе. Женщина укладывает дочь, целует старшего сына и отправляется в спальню к мужу. Но как только ее губы касаются любимого, раздается сильный стук в дверь. «Откройте!» – требует мужской голос. «Луиза! Мы знаем, что вы здесь!» «О, нет!» – рыдает женщина, крепко обнимая мужа. «Они нашли меня!» «Я тебя никому не отдам!» – отвечает мужчина, прижимая любимую к груди. Но вдруг он исчезает, словно дым, и мир вокруг меняется. Дом из уютного семейного очага превращается в старый, обветшалый и заброшенный. На стенах паутина, плесень, а вокруг темнота и запустение. В комнату врываются люди и медленно подходят к ошарашенной женщине. «Они опять бросили меня!» – сквозь слезы шепчет она. «Я не хочу!» – раскачиваясь из стороны в сторону, шепчет женщина, и ее темные волосы падают на худое вытянутое лицо. «Не хочу!» – чуть громче говорит она. «Не хочу!» Что есть силы, кричит женщина и заходится истерическим хохотом, от которого всем присутствующим в комнате становится жутко. «Луиза!» – зовет ее по имени один из санитаров, осторожно приближаясь. «Они не бросили вас. Просто их никогда и не было. Вы все выдумали. Семью, дом, собаку. И 2 кошек», – добавляет она. «Да-да, и 2 кошек», – соглашается мужчина. «Пойдемте с нами», – сочувственно просит он. Женщина долго и пристально смотрит вокруг, потом начинает рыдать, затем снова смеется до тех пор, пока сильные руки не скручивают ее тело и не делают укол успокоительного. Луиза засыпает, и кривая улыбка застывает на тонких губах, пока ее везут в больницу. «Доктор, а почему она снова сбежала?» Позже, стоя в палате рядом с мирно спящей женщиной, спрашивает новенькая медсестра. «А ей опять показалось», – задумчиво отвечает врач. «Что именно?» – удивляется девушка. «Выдуманная семья, которой у нее никогда не было. Уже 5 лет она находится у нас на лечении, но мы пока до сих пор ничем не можем ей помочь».